пробитые пулями и чудом сохранившиеся целыми, доставленные самими бойцами и собранные волонтерами на выжженной российскими градами земли. Уже около двух месяцев в Харьковском историческом музее работает экспозиция, посвященная войне на Донбассе. Вот эта уникальная каска, которая осталась неушкодженной, на диво, из Донецкой Луганской. Она належала солдатові Лазаренко, там есть підпис. Все было в вересне выпалено під час обстрілу градами, але чомусь вона залишилася вот такой Пока здесь не больше трех десятков экспонатов. Флаг и осколок града, покрытый росписями украинских военных, пробитый котелок из-под Дебальцева, целый арсенал снарядов. Музей, говорят, уже сегодня включают экспозицию в экскурсии. И будут рады пополнению. Главное, чтобы за каждой принесенной вещью оттуда была записанная история, которую можно рассказать посетителям. Это потребуется, актуально. Люди пытают, они цикавляются дуже этой темой. Это торкается очень живых які на сьогодні, вони, вони не, не, не лікуються зараз. І дуже важко навіть спілкуватися з родинами, щоб вони передали військові частини, з якими там, я спілкувалася, представники, офіцери, вони кажуть, дуже важко, не йдуть на контакт. И нам помогают из правил еще волонтеры. Прежде всего, Людмила Глазкова просит поделиться военной формой, бронежилетом, аптечкой. Те, которые сейчас стоят на витрине, принадлежат нацгвардейцу, который может забрать их в любую минуту, как только придет приказ снова отправиться на фронт. В музее, в свою очередь, надеется, что выставка со временем станет намного больше, а экспонаты для нее будут приносить сами украинские военные, вернувшиеся с фронта навсегда живыми и невредимыми. Алена Сорока, Александр Романовский, Агентство телевидения Новости.